Дорогие друзья, я вас всех приветствую. Итак, тема сегодняшнего нашего видео US Citizenship Naturalization Interview Mock Interview Part 1. Цель нашего сегодняшнего с вами видео – это попробовать пройти реальное интервью. Отличается оно тем от реального, что я буду говорить на английском языке, потом я буду говорить на русском языке, потом опять на английском, для того, чтобы помочь вам разобраться в тех словах, которые будет вам говорить офицер. Пожалуйста, слушайте внимательно. Цель наша – научиться услышать, научиться понять офицера и, конечно же, отвечать на его вопросы в соответствии с нашей миграционной историей. Итак, меня зовут Инна, и я здесь с вами для того, чтобы вам пройти интервью, помочь пройти вам интервью на гражданство с первого раза. US Citizenship Naturalization Interview, Mock Interview Part 1. Hi, I'm Officer Blake, and I'll be conducting your naturalization interview. Здравствуйте, меня зовут офицер Блейк, и я буду сегодня проводить ваше собеседование по натурализации. Hi, I'm Officer Blake, and I'll be conducting your naturalization interview today. Nice to meet you as well. Мне тоже приятно познакомиться. Nice to meet you as well. Before we start, I need to put you under oath. Перед тем, как мы с вами начнем, мне нужно, чтобы вы прошли присягу. Before we start, I need to put you under oath. Please remain standing and raise your right hand. Пожалуйста, оставайтесь стоять и поднимите свою правую руку. Please remain standing and raise your right hand. Do you solemnly swear and affirm that the statements that you are about to make will be the truth, the whole truth, and nothing but the truth? Клянетесь ли вы торжественно и подтверждаете, что заявление, которое вы собираетесь сделать, будет правдой, всей правдой и ничем, кроме правды? Do you solemnly swear and affirm that the statements you are about to make will be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. And tell me, what did you just promise? И скажите, что вы только что пообещали? And tell me, what did you just promise? And do you know why you are here? А вы знаете, почему вы вообще здесь? And do you know why you are here? Where do you want to become US citizen? Почему вы хотите стать гражданином США? Where do you want to become US citizen? Can I see your appointment notice? Могу я увидеть ваше приглашение на интервью? Can I see your appointment notice? Can I see your permanent resident card, also known as a green card, your passport, and your state-issued identification? Могу я увидеть вашу грин-карту постоянного резидента, известную просто как грин-карта, ваш паспорт и выданное государством удостоверение личности? Can I see your permanent resident card, also known as your green card, your passport, and your state-issued identification? Okay, can you confirm your current legal name for me, please? Хорошо, можете ли вы подтвердить ваше нынешнее официальное юридическое имя? Okay, can you confirm your current legal name for me, please? Have you used any other names? Вы использовали какие-нибудь другие имена? Have you used any other names? Would you like to change your name today? Хотите ли вы поменять свое имя сегодня? Would you like to change your name today?
What's your birthday? Когда у вас день рождения? What's your birthday? Okay, and where were you born? Хорошо, а где вы родились? Okay, and where were you born? It's a part of our interview. You have to pass the American government and history exam and the English language proficiency. В рамках нашего собеседования вам необходимо сдать экзамен по истории и государственному устройству США, а также проверить знания английского языка. As a part of our interview, you have to pass the American government and history exam and the English language proficiency. This includes reading, writing, speaking, and understanding of English. Сюда входит чтение, письмо, говорение и понимание английского языка. This includes reading, writing, speaking, and understanding of English. I'm going to ask you up to 10 questions, and you need to answer at least 6 of them correctly to pass. Я задам вам до 10 вопросов, и для успешной сдачи экзамена вам нужно будет ответить правильно как минимум на 6 из них. I'm going to ask you up to 10 questions, and you need to answer at least 6 of them correctly to pass. Do you have any questions before we start? У вас есть вопросы перед тем, как мы начнем? Do you have any questions before we start? The House of Representatives has how many voting members? Сколько представителей в палате, сколько членов с правом голоса в палате представителей? The House of Representatives has how many voting members? Как пройти интервью на гражданство США на английском языке, если у вас слабый или нулевой английский? Секрет в том, что вам не нужно тратить время и учить английский до того, как вы свободно на нем заговорите, чтобы пройти на интервью. Вам просто нужно хорошо подготовиться к интервью на гражданство. Наша школа подготовит вас к английскому именно в рамках того, что нужно знать для интервью на гражданство. Мы подготовим вас к 4 частям к интервью на гражданство для того, чтобы вы смогли услышать, понять и ответить на все потенциальные вопросы иммиграционного офицера. Записывайтесь, пожалуйста, на бесплатную консультацию для того, чтобы узнать, как мы подготовим вас к интервью на гражданство, чтобы вы стали гражданином США в 2024 году. Жмите, пожалуйста, на кнопку под этим видео, выбирайте удобное время для звонка, и мы обсудим с вами, во-первых, четкий план подготовки к интервью на гражданство, даже если у вас слабый английский. Во-вторых, если вы еще не подали на гражданство, мы также обсудим с вами весь процесс и сроки получения гражданства в Соединенных Штатах Америки от начала до самого конца. Мы обсудим, какие документы нужны для подачи на гражданство в Соединенных Штатах Америки. Жмите, пожалуйста, на кнопку под этим видео, чтобы записаться на бесплатную 15-минутную консультацию, где вы получите четкий план, как стать гражданином США в 2024 году, даже если у вас слабый английский. If both the president and the vice president can no longer serve, who becomes president? Если президент и вице-президент не могут исполнять свои обязанности, кто будет президентом? If both the president and the vice president can no longer serve, who becomes president? What is one responsibility that is only for United States citizens? Какая одна обязанность только для граждан Соединенных Штатов? What is one responsibility that is only for United States citizens?
Who was the president during World War I? Кто был президентом во время Первой мировой войны? Who was president during the World War I? The other 13 original states, name three of them. Первоначально было 13 штатов. Назовите три из них. There were 13 original states, name three of them. What did the Emancipation Proclamation do? Что сделала прокламация об освобождении рабов? What did the Emancipation Proclamation do? Next, I'm going to ask you to read one English sentence and write one English sentence. Далее, я попрошу вас прочитать одно английское предложение и написать одно английское предложение. Ребята, на самом деле могут попросить до трех предложений прочесть и написать. Готовьте Oath of Allegiance, клятву верности. Ее могут попросить читать. Next, I'm going to ask you to read one English sentence and write one English sentence. First, read the sentence that's showing on the tablet out loud, please. Сначала прочтите вслух предложение, которое у вас на планшете написано. First, read the sentence that's showing on the tablet out loud, please. Now, write the following sentence I give you on the tablet. Сейчас напишите на планшете предложение, которое я вам дам. Now, write the following sentence I give you on the tablet. Now, let's review your application. А теперь давайте рассмотрим ваше заявление на гражданство. Now, let's review your application. Do you have a social security number? У вас есть social security номер? Do you have a social security number? Okay. And may I please see that card? Хорошо. И могу ли я увидеть эту карточку? В данном случае that card. То есть он имеет в виду карточку по social security. Okay. And may I please see that card? How long have you been a permanent resident? Как долго вы являлись постоянным жителем в США? How long have you been a permanent resident? And what's your current citizenship? И какое у вас сейчас гражданство? And what's your current citizenship? What's the best number in case we need to reach you? По какому номеру телефона нам с вами нужно будет связаться? What's the best number in case we need to reach you? Can you please give me your present mailing address? Можете, пожалуйста, дать мне нынешний почтовый адрес? Can you please give me your current mailing address? Is this also the same address where you live? Это также тот же самый адрес, по которому вы живете. Is this also the same address where you live? And how long have you lived at your current address? И как долго вы живете по своему настоящему адресу? And how long have you lived at your current address? Is it a house or apartment? Это дом или квартира? Is it a house or an apartment? How many international trips have you made in the last 5 years? Сколько международных поездок вы сделали за последние 5 лет? How many international trips have you made in the last 5 years? Ребята, он может еще сказать, how many trips outside of the United States have you made in the last 5 years?
And have you made any new trips after submitting your application? И совершили ли вы какие-то новые поездки после подачи заявления? And have you made any new trips after submitting your application? And could you provide the date you left the United States of America? И можете назвать дату, когда вы выехали из Соединенных Штатов Америки? And when did you return? А когда вы вернулись? And when did you return? Well, and where did you go? А куда вы вообще поехали? And where did you go? And what was the purpose of your trip? Какова была цель вашей поездки? And what was the purpose of your trip? Are you currently working? Вы вообще сейчас работаете? Are you currently working? And can you please give me your employer's name? Where are you currently working? Не можете мне дать, назвать имя вашего работодателя, где вы сейчас работаете? And what's the address of your employer? И каков адрес вашего работодателя? And what's the address of your employer? And what do they do? А что они делают? Имеется в виду компания, что делает, где вы работаете? And what do they do? And what do you do for them? А что вы делаете для них? Ребята, и вот мы с вами прошли первую часть натурализационного интервью. Завтра мы с вами пройдем следующую часть натурализационного интервью. Пожалуйста, звоните по телефону 561-771-5274. Придите, пройдите сначала интервью со мной, перед тем, как идти на настоящее интервью с иммиграционным офицером. Я вам обещаю, наше с вами интервью очень улучшит ваши ответы и будет вам очень полезно. Итак, с вами была Инна. Лайкните, пожалуйста, видео, если оно вам было полезно. Звоните, если вам нужна моя помощь. И, конечно же, смотрите следующую часть, которая выйдет завтра. Часть вторая нашего с вами натурализационного интервью. Всего хорошего. До свидания. Если вы являетесь держателем грин-карты и хотите стать гражданином Соединенных Штатов Америки, но переживаете, что не сможете пройти интервью из-за слабого или нулевого английского, тогда это видео как раз для вас. Секрет в том, что вам не нужно учить весь английский язык. Вам нужно подготовиться к английскому только в рамках того, что у вас будет спрашивать на интервью иммиграционный офицер. И именно этим английским, этой информацией и опытом я хочу поделиться с вами в рабочей тетради, которая называется «Английский для интервью на гражданство США». Это четкий план, как преодолеть языковой барьер на интервью с иммиграционным офицером. Вот что вы получите, когда приобретете нашу тетрадь. Ну, во-первых, это официальные требования от иммиграционной службы USCIS к английскому языку. Это минимальные требования, которые каждым должен соответствовать, кто хочет стать гражданином Соединенных Штатов Америки. Во-вторых, это грамматика для интервью на гражданство США. Это ключевые грамматические правила, которые вам нужно знать, чтобы пройти интервью на гражданство. В-третьих, это 25 специфических слов для интервью на гражданство США. Эти слова не встречаются в повседневной жизни, но вы должны их знать наизусть, чтобы понимать вопросы иммиграционного офицера. В-четвертых, это 9 тем, по которым иммиграционный офицер будет задавать вопросы на интервью на гражданство США. И именно по этим темам вам нужно будет уметь разговаривать с иммиграционным офицером во время вашего натурализационного интервью. Пятое. Это тренажер «Клятва верности Соединенным Штатам Америки».
Oath of Allegiance на русском и на английском языке. Тренажер поможет вам понимать, научиться правильно произносить и, конечно же, знать клятву верности Соединенным Штатам. Шестой – это путеводитель к гражданству США в четырех этапах. Четкое, понятное руководство по каждому этапу процесса получения гражданства от начала до самого конца. А также мы даем вам бонусы. Первое, ребята, это пробное интервью с переводом, с субтитрами, чтобы вы знали, что ожидать на реальном интервью. Второй бонус – это тренажер. Это тест на письмо для гражданства США. Именно этот тест подготовит вас к тесту на письмо. Третий бонус – это чек-лист 15 шагов перед подачей документов на гражданство США, чтобы вы не сделали ошибок при подаче документов на гражданство. Дорогие ребята, не дайте слабому английскому стать барьером на пути к вашей американской мечте. С нашей рабочей тетрадкой «Английский для интервью на гражданство США» у вас будет четкий план, как подготовиться к английскому для интервью на гражданство. Не ждите, приобретайте свою рабочую тетрадку прямо сейчас, пока мы ведем эту акцию в нашей школе. Жмите, пожалуйста, на кнопку под этим видео и получайте свою рабочую тетрадь «Английский для интервью на гражданство». Вы получите доступ к вашей тетрадке и к бонусам на ваш email моментально после того, как сделаете оплату. Ребята, сделайте первый шаг к гражданству в Соединенных Штатах Америки. Это ваше время начать жизнь полноценную, счастливую в Америке.